Колыбель скверны. За новичка. Без доната. Друзья, всем огромный привет. С вами Харди, и мы продолжаем развивать новичка без доната в Grim Soul. А нужна ли нам эта колыбель? Ответ простой, еще как. Это очень крутое событие. И ты его можешь проходить в первой тряпочной броне. И это будет очень круто. Из оружия. Ты, конечно, можешь пойти с дубиной. Но я думаю, у тебя найдется что-нибудь повеселей. Вот этот кинжал. Ну это что это такое вообще? Это вообще не оружие. Отлично. Нам сгодится. По пути идем в лагерь багряных ангелов. Тот, который находится рядом с домом. И делаем имбирные печеньки. Бочонок с медом и семена лука. На любой одночерепковой локации ты найдешь эти ингредиенты. Прям голожопым приходишь и фармишь. Это наш с тобой хил, с которым прекрасно будем проходить. Смотрим 2 рекламы и получаем почти 2 стака имбирного печенья. Ты всегда можешь нажать вот сюда и посмотреть, сколько еще осталось времени. Даже зачищая обычный режим, ты будешь в плюсе. Ты наберешь просто кучу халявы. Что стоит заточенная катана 5-го левела? Комплект солнечного дракона и глефа. И это ты, новичок, в первом шмаке непонятно с чем вообще. Плюс, здесь можно умереть, прийти и забрать назад свой лут. То есть даже если вдруг у тебя не получится, самое главное правило, не ломай сразу коконы. Надо вначале вот этих засранцев всех изрубить. У меня не просто кинжал. Да. Чем он отличается от вот такого, который ты сделаешь? Он в 3 раза прочней. Плюс у меня взят скилл, поэтому 22 урона. Рекомендую тебе хотя бы 20 урона, чтобы крысята, да, тебя не сильно били. Ну и все, пошла жара. Учитывая, что мы с тобой на изи режиме, нам показывают коконы, где они расположены. Как только первый кокон ударишь, начинают лезть крысы. Чтобы их ваншотать, надо 40 урона. Нам не надо их с тобой ваншотать. Мы нубы, нам пофигу вообще. Все. Еще 1 комната и готово. И это просто великолепно. Ха-ха-ха, блин. Не игнорируй это событие. Хотя бы нормал режим проходи. Это очень серьезная раскачка для твоего аккаунта. Ну, очень серьезная. На 1-м уровне сложности, ну, настолько легко играть, что прям капец. А с дубиной? Можно с дубиной, но это идиотизм. Сходи с дубиной в первую локацию одночерепковую, деревянную и металл. И сделай ты, блин, лопату, даггер, ну хоть что-нибудь. Все. Ну что такого сложного? Где была опасность? Скушал 1 пирог, да? Не было никакой опасности. И близко. Так ты посмотри, я в каком плюсе. Хопши выбили, еще и 1300 образцов скверны. Ёлы-палы. А это сколько? А это дофига. Просто дофига. Изи режим. Ты представляешь? 2 зачистки. И твоя заточенная катана у тебя в руках. Дальше мы просто перезагружаем. Обновить. За таллеры или за рекламу. Где взять таллеры? Каждый день мы с тобой забираем бесплатные таллеры. Подробный мини-гайдик в нашем телеграме. Оп, красиво. И у тебя будет минималочка. И обновлять подобные события, и бегать по карте, покупать энергию. Возвращаемся. Прям сразу. Можно, в принципе, и не стелсить. Ртом вперед бежать. Как? Вот так вот. Времени более чем достаточно. Ну, чуть больше хила потратишь. Подумаешь. Еще 1 кокон. Сразу его сносим, чтобы крысы не вылазили.
В результате зачистка занимает считанные секунды. Ха-ха, блин. В результате зачистка будет занимать считанные минуты. Все, ртом вперед сюда. Можно, в принципе, вот сейчас, да, пока этот кокон не сносить. Врагов нам надо обязательно всех с тобой снести. Ну ты уже понял, да? С них нужная нам скверна. В этом суть. Фарм этой скверны. Вот сюда на мини-карту смотри. На первой сложности никаких ловушек. Вообще никаких проблем. Вот появилась крыса. Ничего. Ну, чуть-чуть она травит. Ничего страшного, переживем. Максимально было все сделано неаккуратно, да? И чё? Один лук потратил, ёл-палы. Мужчина, тебя я тоже забираю с собой. Обрати внимание. Первый комплект брони, он практически даже еще не пострадал. Кинжал тоже, да? Как будто и ничего и не сломалось. И чё? Ну, ничего, вот как бы. Давай вот это вот уберем вот так вот красиво. Почему? Да блин, ну серьезно, первой броней я еще дорожить буду. Все домой сбегаем и скрафтим еще. И 2 дерева им подарим, да? Выходим. Ты можешь даже проходить с ягодками этот первый режим. И будешь просто в шоколаде. Вот так вот пришел голожопый новичок и получил катану на 135 урона. Ну разве это не щедрая награда? Да, конечно, если выбрать режим посложней, то ты быстрее все это заберешь. И больше. Но даже этот режим обычный. И ты с легкостью забираешь вот эти все награды. Побежали домой. А могу я, новичок, проходить 2-й уровень сложности? Сразу тебе скажу. 3-й, легендарный, точно не надо идти. Он не для новичков. Ты там умрешь и все оставишь. А вот героический вполне. Но надо оружие, чтобы крыс убивать с одного удара уже. Это раз. Мы с тобой только что выбили пернач послушника. Если ты бегал по локациям и выбивал хоть что-нибудь, тебе падали книжки пернача. Вот он, пернач. Это не пернач послушника. Посмотри, тут перечисляют. Влияет на оружие пернач, пернач послушника. Ну ты понял, да? Все, оружие на 40 есть. Можно выдвигаться, спокойно побеждать. Во 2-м уровне сложности 2 изменения. Во-первых, больше по времени тебе потребуется на прохождение. То есть надо торопиться, да? И там еще добавлены рыцари. Поэтому нужно 2-е оружие против рыцарей. Что у тебя будет? Клеймор из подземелья отрекшихся, алебарда, любая фигня. У меня арсенал внушительный. Мы уже с тобой играем достаточно давно. Ты можешь, кстати, взять вот эту затаченную катану. Тебе ее надолго хватит. Но нет, это слишком жирно. Давай что-нибудь не сильно жесткое. Вот, Крейг Мессер, да, к примеру. Че по броне? Ну хотя бы медную кольчугу сделай, вот такую, и штанцы. Если еще добавишь легкий щит, вообще будет восторг. Не легкий, бери тогда составной. Я вот так пойду. У меня 115 брони, но это вообще смех. В идеале вообще вот такую красавицу надо. Чтобы ты мог 2 оружия вот так иметь на горячке, да? Это против крысят и всяких мелких застранцев, это против рыцарей. Ну и все. Но мы с тобой усложним задачу. Я хочу тебе показать, что это реально несложная подземка. Мы с тобой только что выбили, да, охотника этого. Возьми побольше лечения, потому что, когда ты пройдешь эту подземку, ты в нее сможешь вернуться и лутать ее еще 4 часа. Но если тебе не хватит, ты умрешь и все потеряешь. Поэтому бери побольше. Пусть даже ты лишнее возьмешь. Ничего страшного, потом вернешься и принесешь все. Да, если у тебя нет короба, да, вот этот пакет из 5, много ты с ним не натаскаешься. Героический, на который мы собрались, и легендарный. После смерти труп экипировки пропадает. Умирать нельзя. Но и награда туда покруче, как и образцы скверны. Здесь уже времени меньше, посмотри. Уже не 15 минут. И комнат больше. Если там у нас было только 2 комнаты, да,
А вот он и рыцарь. То здесь уже 3. А можно его каким-нибудь говном убивать? Да можно, можно. Но смотри, они все тут травят. Лут здесь уже не собирай. Соберем потом. Наша задача главная пройти. Соответственно, чем лучше будет броня и оружие, тем быстрее будешь убивать, меньше будешь тратиться на лечение. Логика вообще, ёп, как 2×2. Коконы не трогаем уже на этом уровне сложности. Потому что потому. Если в том режиме было 2 комнаты, тут уже 3. Да? Залы большие. Чё из скиллов? Ну, чё у тебя будет, то и бери. Неплохо, да, так, рыцарей? Так, вот сейчас у меня щит, и это прям восторг. Вот, повторюсь, здесь, да, усложнения, уже появились ловушки. Но их максимально мало, поэтому вообще не паримся. Не берем лут, не берем. Все, готово. Возвращаемся. Коконов 4 штуки. Можно было сразу коконы бить. Плюс, обрати внимание, здесь уже не показывают, где коконы. Там на мини-карте они прям показаны, да? Это вообще, ну реально режим вот изи-пизи. Тут уже не показывают. Так, нету тут, да? Или есть, ёп? Вот он. Оп, появилась крысятина. Ничего страшного, убиваем. Не лутай. Все облутаешь потом. Если ты не успеешь за отведенное время, ничего смертельного не произойдет. Но яд будет вокруг вот этого источника скверны и вокруг всех коконов. И крысы будут бесконечно из них лезть. С определенным откатом, но бесконечно. Ну, изи. Если ты возьмешь круче экипировку и оружие, тебе будет еще легче, соответственно. Я мог его застелсить, но там, видишь, что? По нарастающей еще бомжи. Поэтому нафиг, без стелса обойдемся. Вот тут уже можно посмотреть. Да, лучше, конечно, со стелса было рыцаря ударить, да? Видел, видел, видел? Я чуть не умер. Почему? Яд, не забывай про яд плюс ловушечки. Каждая ловушка, да, по 30 наносит. Лучше регейн хп заранее. Вот это 2-я комната, и потом у нас еще будет с тобой 3-я. И чё? Можно? Вот так вот. Можно, но повторюсь, ты потратишь очень много хила. Блин, вот оно тебе надо? Не, я думаю, не надо так. На рыцаре что-нибудь пожестче возьми. А где это пожестче взять? Как где? Перемотай этот видео в начало. Чё-то ты не увидел, да? Пройди изи режим 2 раза, и у тебя будет катана на +5. Да она этих рыцарей с 2 ударов будет уничтожать. Можешь в первой броне в тряпочной при... Блин, начинаю лут собирать, ты понял, чё? Чё, ну не надо, не надо. Так, пошли, да, кокон. Еще 2. Они у тебя на мини-карте не показываются, но чуть-чуть пробегаешь, да, вот так. И они в таргет высвечиваются. Вот здесь аккуратно с ловушками. Смотри аккуратно, потому что ты будешь ртом вперед бежать, пробежишься по 2 ловушкам и помрешь. Че, если кокон не находится? Ничего. Ждать, сейчас на нас крыса нападет. И найдем сразу кокон, да? Где-то пропустил. На мини-карту смотри. Там появится обязательно крысятина. А, что ты плютай, ёп? Все. Блин. Ну, блин, ну, слушай, этот режим, ну, реально. Все, нам осталось 3-я зала. Ну, что, сложно, что ли, было?
Вот смотри, вот там на узком таком расстоянии добиться с рыцарем, ну что попало. А если отступать, хп будет мало. Встанешь на вот эти колышки и помрешь. Лучше сразу получить урон от колышков, порегениться, да, и вся история. Яд, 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 не забывай. Даже если ты живой, рыцарь накладывает яд и продолжает тебя дамажить. Мой шмот в данный момент это реально такое ёбнище. Вот честное слово. Я уверен, ты соберешься лучше. Но показываю тебе специально, что даже вот так можно. С такой дешевой броней. Так, теперь давай чуть-чуть по стелсу. Все, это уже финал. Третья зала, как я тебе и говорил. А чё лут-то сразу не собирали? Просто хочу тебе показать, да, что лучше вот так делай. И потом поиграешь, да, руку набьешь и будет поинтересней. Ну, идеально вообще. Так, рыцарь. Его со стелсика, да, вообще фантастически. Там еще кто-то может заагриться, пофиг. Вот так, отходим. Оп. И добиваем застранца. Готово, елы-палы. Теперь коконы, да, пошли. У нас с тобой еще, посмотри сюда, 5 минут. Ну разве ты так не сможешь? Я уверен, сможешь и гораздо лучше. 2 раза прошел изи. Дальше сюда. Прям я видел, что я на колье бегу, да? И чё? Вообще насрать. Чем я буду выжидать эти... Лучше сразу получить урон. Я зато сейчас коконы мочкану и никаких крыс не полезет, да? Готово! 4 минуты 42 секунды еще. Как только ты уничтожишь вот эту последнюю шляпу, все. Че все? Теперь можешь спокойно бегать и собирать весь лут. А если места не хватает, выходи. У тебя будет целых 4 часа до обновления, 3 часа 51 минута, чтобы сбегать и собрать весь лут. Здесь уже, да, посолидней, да, скверны дают. Пойдем соберем весь лут. Причем самое приятное, что ты стартуешь сначала. То есть вот ты не собрал лут, он весь здесь остался. Повторюсь, не переживай, что часики тикают. Ничего не произойдет, когда закончится время этих часиков. Если ты уже все зачистил. А если не зачистил? Просто яд будет вокруг коконов с крысами. И эти столбы, которые мы сносим, чтобы пройти дальше. И раз в определенное время будут ползти крысы. Вся история. Оу, как это так? Я сразу 2 задел. Лучше за день 1, нежели ты будешь пытаться вот так вот пробежать, как я, и ты помрешь и оставишь здесь свой короб, если ты с коробом сюда пойдешь. И да, забыл сказать, если у тебя один единственный короб, не бери его сюда. Ну зачем ты им будешь рисковать? Все готово. Неплохо. Почти 3000. Весь шмот одетый. Я выбил только что на твоих глазах. Ну, кроме вот этого щита. Возьми вот эту медную кольчугу, медные шоссы. У тебя будет брони в разы больше, да? И безопаснее, и спокойнее будешь все проходить. Ну, это просто великолепно. Да. Соответственно, ты сможешь пройти с тем же самым кинжалом, который я использовал в начале. Вот эту катану, и она еще останется. И фрагменты вот этой брони можешь на себя нацепить. И сделаешь то же самое, что я сейчас сделал в видосе. А дальше что? А дальше тоже не менее важные. Это оружка. Это нужные нам скелеты, лечение. Ёлы-палы, это капец. Не ивент, а просто космос. Ну чё? Ушли в плюс? Ха-ха-ха, блин. Мне кажется, ушли.
Я надеюсь, тебе понравился этот видосик. Не забудь поддержать, оценить лайком. Ну и, конечно, подписывайся, если еще этого не сделал. Видосы выходят каждый день. Выживаем не только за новичка, но и за про-аккаунт. Не забывай про наш телеграм-канал. Регулярные анонсы всех роликов, стримов, новости по играм, в которые мы играем. Розыгрыши, уникальный контент, всякие разные, выходит каждый день, не только в телеграме Печка ТВ. Ну и, конечно же, чат. Пока-пока. Если бы Игорь не стал ютубером, кто бы смеялся с ним вечерами, кто бы все будни разрисовал цветом этими странными добрыми снами. Если бы Игорь не стал ютубером, мир был бы тише, чуть серей дворов, но рядом с ним все равно бы музыку чувствовал, даже в шуршании старых дворов.